Привет! У меня тут очередное пополнение в коллекцию CD. И вы знаете, как бы вот такая как бы еще тема возникла, что я, конечно, не знаю, как вам, а мне стало крайне затруднительно найти что-либо для себя интересное. То, что вот достойно, скажем так, заняло маленький вот этот пластиковый квадратик среди прочих дисков. Потому что, когда я вот просматриваю там, допустим, там на HD Tracks там или там Bandcamp, то есть как бы у меня как бы специфика еще в том, что я в силу своих убеждений я только как бы покупаю легальный контент, неважно там это, конечно, большинство основном это CD, конечно, но я и не брезгую и покупкой файлов. Вот. И плюс еще к всему специфическому, скажем так, а, представлению вообще о прекрасном, о том, как это все должно звучать. М, ну, ареал того, что вот я могу где-то там что-то такое выцепить, он очень-очень сильно сжимается. Вот. И, как я уже говорил, мне категорически, за редким исключением, не нравится то, что я сейчас слышу вот на этих стриминговых платформах и вообще на всех платформах, где можно что-либо купить или вообще послушать. Не секрет, что когда я стал слушать Insomnium, вот этот вот субжанр мелодес, он для меня так вот, знаете, после Креатора и прочих таких относительно мягких групп, ну, знаете, как вот поток такого, ну, понимаете, свежего воздуха, что ли, был, да? И когда я начал это все как бы штудировать, ну, что значит немножко, да, как это вот, ну, пожестче, да, вот, не просто какие-то там такие вещи, вот. И я обнаружил, что вот это вот поджанр, скажем так, он ну, тоже очень, ну, за исключением нескольких каких-то таких коллективов, мне фактически тоже особо-то и не пришлось по вкусу. Ну, наверное, за исключением отличной группы Беллакор, австралийцев. А, Ну, отдельных релизов, может быть, At The Gates, но я, опять же, их просто не брал, понимаете? Вот. И когда я что-то просто даже вот штудирую какие-то вот эти вот новинки, допустим, да, мне ничего не приходится по душе. Потому что зачастую вот Деста там, может быть, и есть, а вот мелодик там отсутствует просто как факт. Ну, во всяком случае, для меня, да, вот. И получается, так, знаете, такая как бы патовая ситуация. То есть отчаянно просто не получается найти для себя что-то такое интересное, что вот можно как-то, понимаете, вот вычленить и действительно как бы вот просто вот даже чем-то просто поделиться. И не раз уже такое за собой стал замечать, что вот я вроюсь в каких-то там, допустим, там новых релизах или еще чем-то подобном. И в итоге я возвращаюсь просто к такому, знаете, как бы, ну, к олдскулу, что ли, да, вот я мог там кучу каких-то групп а, просмотреть, прослушать, потом вдруг вспомнить, что я вот помимо там любимой эндорамы от Креатора, я еще очень хотел себе купить, господи, забыл, Outcast, естественно, да, предыдущий альбом, вот, и есть как бы такая как бы еще фишка, что если я что-то там захотел, то я могу вообще этот как бы до того, как я этот альбом не купил, я могу вообще его не слушать или там как-то там мельком там что-то там так ознакомиться и вообще про него забыть. То есть как бы я о нем помню, что я хочу его взять,
но до поры до времени могу вообще как бы забить. К сожалению, это такая часть характера, что ли, я не знаю, плохо это или хорошо, но, во всяком случае, такая вот как бы фишка есть. Вот, и, и опять же, вот могу кучу послушать и прийти просто к какому-то там старому альбому и а, сделать, к сожалению, неутешительно для себя вывод, что, блин, посмотрите, насколько это круче, круче звучит всего того, что я вот, ну, вот этого современного ширпотреба вот, пытался что-то там хорошее там услышать для себя, понимаете? И в итоге вместо какого-то там современного релиза я начинаю искать old school, скажем так, да, и покупать именно его. Ну, наверное, это еще отчасти как бы пошло из детства, вообще с воспитания, потому что, ну, не секрет, что в моей семье вот именно рок-музыку, как слушаю и я, не слушал вообще никто, да, там был период у моего старшего брата, когда он слушал нечто похожее, но это было очень непродолжительное время. Вот, поэтому такое вот немножко музыкальное отщепение от классики, оно у меня произошло. Но, однако, в силу того, что большинство своем именно у нас играла именно классика дома, потому что у меня мама непосредственно педагог-хормейстер, вот, часто приезжали дети на дополнительные эти занятия, уроки, значит, фортепиано, все дела. И вот оттуда, видимо, из, ну, как бы это не высокопарно, наверное, звучит, из классического мира, отчасти тоже оттуда, вот пришло такое вот, как бы, в силу своего восприятия, понимания красоты, что ли. Вот, как-то вот так вот завернул. Вот. И знаете, как бы еще такая, возвращаясь вот к тому, что почему тут ищешь что-то, может быть, по современнее, а возвращая вот все равно приходишь вот к старому. Есть у меня еще такой замечательный друг, тезка, еще со времен Доктор Хэда. Мы что-то как с ним вот разговорились, это было уже давно. И он говорит, а ты хочешь, говорит, эту группу Death, говорит, послушать? Поэтому, говорит, что, говорит, знаешь, говорит, вот по-хорошему, говорит, послушай, говорит, может быть, тебе, говорит, понравится. И знаете, вот как бы на тот момент, когда я это все попытался как-то осилить, вы знаете, мне по-хорошему это и не могло на самом деле понравиться. Но, однако, даже тогда я для себя какие-то интересные для себя моменты, конечно, они у меня под корочку отложились. Вот. И после того, как я уже стал слушать Insomnium и вот, скажем так, близкие по духу группы, я наконец-то расслушал Death, и я как-то уже даже, ну, да, я даже показывал, ну, это, естественно, на форуме в основном было. Я купил себе вот Символик, альбом 95-го года. И вы знаете, я сразу как бы оговорюсь, на самом деле вот Death как группа, да, это ну, не моя основополагающая группа, знаете, как вот такие вот столпы, как там, допустим, там Judas Priest или там то же самое Insomnium, который я вот там очень много, скажем так, скупал. Вот. Но, однако же, есть, знаете, как бы есть коллективы, которые, они как бы, ну, нелюбимые вот в таком вот как бы, там, ох и ах, там, в таком вот как бы формате, но есть альбомы, которые, при всем прочем, я просто уважаю. И за счет, в первую очередь, за мастерство исполнения, за
обязательно за качество записи. А, Собственно говоря, хотя бы попытаться какую-то уловить концепцию, что ли, в звучании, ну, в силу своего специфического, как бы, мироощущения. Вот. И Символик это тот альбом, который, несмотря на то, что Death это не моя любимая фильма, скажем так, это один из альбомов, который вот по качеству звучания и вообще по общему уровню, скажем так, воспроизведения, вот, да, а, я всегда его как бы выделю, он у меня будет лежать в числе как бы, ну, моих фаворитов, что ли, понимаете, как, допустим, там, ну, Testament то же самый, да, вот, или Moonspell, вот, два первых альбома, вот, они у меня, они мои просто, понимаете, любимые, несмотря на то, что, опять же, Moonspell я не люблю вот так прям вот пламенно и нежно, но, однако же, отдаю им должное. И вот этот альбом, это и как раз из этой оперы. Вот, но есть же ведь еще и следующий альбом. И вот тут опять, как бы, понимаете, вот я его как бы, ну, я его заприметил давным-давно, и мне хотелось его купить обязательно на диске, по возможности, естественно, как бы фирму, но от лицензии я тоже никогда не отказывался. Вот, и долгое время я вообще ничего не мог, я не мог его как бы уловить. И совсем недавно в одном из агрегаторов, скажем так, я его обнаружил. Там совершенно какая-то копеечная цена была, порядка 700 рублей, по-моему. Вот он этот диск. Следующий, это 98-й. Я его называю орущая гора. Значит, Sound of Prolorance. Ну, с моим произношением я это полностью не выговорю, поэтому лучше просто погуглите. Вот. Это лицензия, российская лицензия, но, ребята, просто очень меня сильно это все удивило. В первую очередь, что если бы мне как бы сказали, что это фирма, я бы, наверное, вот как бы прям, да, то есть я бы вообще никакой разницы вообще не уловил, да. Хотя я вообще не очень как бы, ну, любитель, что ли, российской лицензии. У меня были очень нелицеприятные воспоминания по поводу качества наших, наших болванок, даже из иностранных групп. Но этот, этот альбом издан просто превосходно. Вот и даже его цена это просто, честно, копейки. Значит, это, вот можете посмотреть, это, значит, альбом, как я уже говорил, 98-го, ремастер 2001 года, издание какое-то, значит, Iron, издание специально для России. Я вот не знаю, почему они вдруг такие какие-то вот штуки делают. У меня на самом деле из фирмы и даже из лицензии я даже вот и не при... нет, у меня у Вайлда есть тоже лицензия. Именно написано именно только для российского и рынка СНГ. Не знаю, зачем они это все так делают, но во всяком случае вот такое и есть. Значит, качество штуки вообще просто бомбическое. Ну, начинаем вот просто, понимаете, как бы вот фишка. Открываем просто, да, и видим хороший кейс пластиковый на уровне топ производителей, просто вот обычно как бы, да, вот таких вот, ну, фирмовых. Вот. И качество самой болванки просто превосходное. Значит, все вот эти вот отметки на диске отлично все читается. Значит, полиграфия на самой вот на самом диске
прекрасный, то есть ничего не затерто. Ну, все просто вот глянцевое, просто вот, ну, чисто вот тактильно просто прекрасно, потому что, знаете, как бы для кого-то это вот не важно, а для меня это очень такая вещь, она как бы сакральная, потому что, понимаете, вот ам, я даже часто да, встречал, вот люди вот покупают, допустим, сидит за таких вот просто ощущений, просто вот открыть, да, альбом. Вот, значит, прошерстить его, значит, буклет. Опять же, вот, понимаете, вот запах вот этой вот такой полиграфии. Причем буклет очень, очень качественно сделан. Посмотрите, как он, да, он глянцевый. И он очень плотный. Вот, прям хороший такой. Вот это вот в современных, на самом деле, изданиях очень довольно-таки редкая вещь стала. Потому что вот я вот даже вот показывал там, допустим, там Demons and Wizards, вот издание, вот он какой-то вот, а, ну, дешевит, несмотря на то, что там как бы буклет вроде бы на уровень, но все равно. А тут он, понимаете, вот он как прям вот в старых таких изданиях, вот, которые вот еще посчастливилось урвать вот эти вот остатки, это вот как раз из этой оперы. То есть вот ну, супер просто, понимаете, вот просто приятно. Вот опять же, вот сейчас вот я вот в современных таких очень редко такие вещи встречаю. Понимаете, как вот тут тоже вот опять вот такая вот ностальгия, что ли. Вот, значит, как вот можете могли понять, то есть качество просто отличное. За его цену это просто какой-то подарок. Вот. Но, собственно говоря, вторая очень важная такая штука, естественно, естественно, музыка, да. И с этой точки зрения, если отталкиваться от символик, то, вы знаете, она стала, на мой взгляд, даже сложнее, что ли. Она такая, ну, отчасти немножко такая, что ли, а, затянутая работа, что ли, такая, знаете, как бы вот с элементами, наверное, здесь не просто death, а вот тут уже что-то такое, а, более такое, уход, что ли, в прогрок даже, что ли, наверное, вот такой, знаете, какой-то вот, ну, есть такая небольшая, как бы, затянутость, что ли, композиция, такая какая-то вот сложность. Это, с одной стороны, ну, надо, скажем так, иметь настроение это все слушать, но с другой стороны, это, ну, знаете, это опять же вот улавливаешь себя на мысли, что это куда более интересно, нежели вот то, что вот этот вот шлак, то, что выпускается сейчас. Ам, Не могу не отметить качество самой записи. То есть э, прекрасно читаются инструменты, если на символику, вот я, кстати говоря, меня этим как бы и подкупил, да, вот, а здесь это еще на порядок лучше. Но опять же, как бы мое инхо, но в любом случае, а, звук еще более четкий, инструменты просто прекрасно все читаются, а, особенно ритм-секция. Вот бывает, как бы даже вот барабанные сбивки, понимаете, вот слушаются, а, ну, я не могу сказать, что натурально, ну, как об этом как бы разговаривать, ну, это, об этом, наверное, можно сказать только профессиональный музыкант. Но, во всяком случае, на мой слух, они именно просто, вот, знаете, ощущение ну, удара барабана, не просто какого-то вот этого навязчивого какого-то сухостоя, вот этого вот постоянного звона современных изданий, вот, а именно так вот прям вот глубокий такой удар, понимаете, плотный. И вот эта вот плотность, она присуща вообще всему звучанию в целом. Прекрасно записанный бас, отличная гитара, ну, естественно, это все на высочайшем профессионализме, просто это даже, ну, слышится даже не вот такому как бы дилетанту, как я, понимаете? Вот. И еще, что очень даже порадовало, это, знаете, вот запись, она такая,
глубоко эшелонированное, что ли. То есть это вот даже это вот даже на каких-то, ну, наушниках, которые не особо как бы строят сцену, даже на них это прям вот ощущается прям такую вот хорошую глубину такую дает, понимаете? Очень интересная штука, вот с точки зрения просто звучания человеку, который как бы тоже это, ну, это все важно, вот, и так, значит, Voice of Soul, вот есть инструментал, тоже, кстати, инструментал вообще без вокала, а, тоже прекрасно, то есть интересно просто послушайте чисто вот без, чисто вот инструментал, как это вообще можно, как это звучит. Мои самые наилучшие рекомендации, просто вот чтобы, если, конечно, это вам интересно, если вы вообще как бы, как и я, вам именно вот, знаете, как бы, вот, ну, как бы, если вас, извините, блевать не кидат, да, на вот такого рода всего, то, мне кажется, это было бы интересно просто даже ознакомиться. И вы знаете, как бы тут еще такая есть фишка. Помните, на одном из выпусков, ну это уже было давно, наверное, год назад, когда я про Black Sabbath рассказывал, ну, про воспоминания, там вот этого выпуска, я и затрагивал и тему Ницше, вот, и, а, и опять же, получается, вот такие вещи, как они как-то меня сами находят, понимаете? Причем я вам клянусь, какие-то моменты я даже не в курсе был. Понимаете, как, допустим, с тем же самым изданием Коронера, вот РИП, там вот откуда-то не возьмись, там хопа, там инструменталка Девизе. Просто прекрасная инструменталка. Но понимаете, как бы вот в трэш-метале, в старом альбоме, ну, казалось бы, ну откуда вот там Девизе взяться? Ну вот откуда? И причем, и понимаете, как бы, а я же ведь, я люблю Девизе, мне нравится произведение на Теорбе, понимаете, вот опять же, вот каким вот оно, таким вот, как это даже помягче сказать, вот чтобы эмоций как бы не было, а, каким вот свойство так вот получается, что то, что я люблю, оно как-то вот а, переносится даже вот а, на те диски, которые я покупаю. Хотя я говорю, я даже вот даже вообще не в курсе был, что там вот есть это произведение. И здесь вот то же самое. Вот я открываю вот буклет, и первое, что я вижу, это вот как бы цитаты из Ницше, понимаете? Вот. Но опять же, вот а, откуда вот он там взялся, ну вот почему? А я ведь, я же всё равно рассказывал, я и философией всем мне это есть, я с этим всем знаком. Вот, и опять же, вот откуда вот оно взялось, вот как вот оно меня нашло, понимаете? Опять вот, ну такая как бы эзотерика включается, как бы, да, а, получается, я выбираю музыку, а музыка выбирает меня. Мы как будто это не парадоксально не звучало, понимаете? Вот. Так что я очень-очень-очень рад, что у меня наконец-то появилась эта штучка. Да, под настроение, скажем так, да, ну, все равно с точки зрения какого-то такого классического, что ли, восприятия даже такой музыки, ну, можно сказать, специфически немножко, но, понимаете, там вот есть именно вот эта мелодия, понимаете, когда вот помимо вот просто какой-то стены гитар, зачастую просто тупой, там вот прослеживается именно то, что а, человек старался это ам, максимально сделать разнообразно, понимаете? То есть сначала вроде как слышится, как будто это какой-то вот, ну, можно даже сказать, хаос, но когда ты начинаешь как бы вот вслушиваться, ты понимаешь, что на самом деле
здесь очень много нетривиальных таких ходов. Допустим, там это не просто там куплет, припев куплет, там и там соло, а там соло может, допустим, быть чуть ли не в самом конце вообще, понимаете? То есть там смена темпа, как, вот, допустим, тоже там у классических, там, Black Sabbath, да, и все вот такие, знаете, как бы фишки, на которые вот ты, если тебе это нравится, ты все равно как бы обращаешь на это внимание, понимаете? И опять же, качество самого звучания, то есть видно, что это, а, ну, насколько это все скрупулезно сделано, да, даже если принимать во внимание, что это последний альбом вот этой формации классической, а фактически, ну, человек скоро фактически не стало. Вот, но все равно, даже вот в таких вот форс-мажорных обстоятельствах все равно делаются очень достойные релизы. И вы знаете, как бы вот возвращаясь вот к начале своего повествования, мне как-то вот мой тезка сказал, вот посмотри, вот ты просто, говорит, послушай, вот ну, применительно ДЭС, послушай, вот как, собственно говоря, как вот зарождался этот жанр, и ну что вообще вот человек как бы делал. И вы знаете, как бы у меня вот есть такая как бы мысль, вот слушая то, что сейчас а, выдается вот за это направление, за исключением, конечно же, а, и слушая вот людей, которые стояли у истоков, а, как бы, знаете, такой вопрос вот к последователям, а, а точно ли вы правильно поняли а, то, что, собственно говоря, основатели-то хотели показать тем или иным, вот даже новым для себя направлением. Ну, то есть, а, точно ли вы уловили суть того, то вот, как этот поджанр, скажем так, должен развиваться? А не исказили ли вы вот именно его суть, что ли? Я не знаю, там. Вот. И это касается не только мелодеза, допустим, там, ну, да любого другого даже поджанра, понимаете? Да и, допустим, и традиционного того же хэви, понимаете? Вот. Это очень интересный для меня и такой философский вопрос, на который я лично для себя могу ответить, наверное, что все-таки что-то пошло не то, что-то пошло не так. Где-то, наверное, люди заигрались, откровенно говоря, а где-то, наверное, просто бизнес вытеснил, собственно говоря, музыку, мне так кажется. Вот. А, Поэтому очень, мне лично жалко, что вот талантливые гитаристы уходят в мир иной, совсем молодыми. Это можно, допустим, то же самое сказать и про Рэнди Роудса. Ну, это, конечно, офф-топ уже даже вот в этой теме, да, но все равно как бы вот то же самое. Вот, ну, просто вот, ну, понятно, что у каждой группы, каждой формации есть свои как бы золотые годы, да, где она по максимуму как бы выкапывает золотой фонд свой, скажем так. Но все равно просто, ну вот возьмите композицию Mother Earth, а, и с альбома Blizzard of Oz, да, и, допустим, вот какую-нибудь любую композицию, допустим, там Ordinary Man, там, ну, по аранжировке, по сложности вообще самой композиции, просто это не просто небо и земля, это какой-то, ну, вообще просто другая вселенная, понимаете? И просто, ну, я даже не знаю, как бы тут просто чисто если на всем этом уезжать, то просто как-то вот на какой-то на ностальгии, что ли, но не больше. И здесь я то же самое слышу, понимаете, как бы вот опять вот включаешь что-то такое вот, как бы вот на, на хайпе, что ли, или на гребне волны, которая то, что вот как бы выходит, да, и оно по большому счету просто пустышка для меня.
Вот. Может быть, даже это с какой-то стороны даже и хорошо, что, ну, мало золотник да дорог, понимаете? И вы знаете, тут как вот еще такой есть момент, все, я как бы закругляюсь, опять я болтал. Есть такой момент, вот вся вот эта вот наша современная ситуация, что сейчас все это происходит, да, переделывается, да, а, даже где-то, да, наверное, знаете, даже в плюс, потому что я заметил, что вот когда тяжелее что-то вот такое вот найти, купить, тем более, вот, понимаете, вот, когда формат фактически мертв, все возможности покупки легальных файлов отрублены на корню, и находишь какой-то опять диск, я всегда как бы радуюсь, но вот сейчас я даже где-то, даже просто как ребенок радовался. Ну, то есть, как вот, как когда я был студентом, когда вот что-то такое покупаешь, вот, вот эта радость от приобретения какой-то новой вещи, она у меня какой-то ренессанс, что ли, переживает. То есть, прям вот, а, знаете, все чинно, благородно, по-старому. И вот это вот, да, вот мне даже вот этот момент даже очень как бы нравится. Вот, и то же самое касается и наушников или еще чего-то. Ну, тут уже как бы, да, уже все, я уже вхожу в другую тему. Вот. А, Можно и поговорить про Динамо, и там про прочие какие-нибудь вещи, как бы, если интересно, давайте я, может быть, что-то такое запишу. Для моих любимых подписчиков, особенно в Телеграме, я, естественно, выложу исключительно для ознакомления этот альбом, только для ознакомления. Вот. Я не настаиваю вообще как бы ни на чем, но может быть кому-то, может быть чего-то будет интересно. Да, и еще, знаете, такое как бы послесловие. Тут есть кавер на Judas Priest, Painkiller. Вот, слушайте, я на самом деле, вот я люблю Judas Priest, но я не люблю этот альбом. Мне он просто по звуку, он мне категорически не нравится. Он какой-то, какая-то просто вот эти вот жесть в звуке, что-то трещит, что-то свистит, барабаны какие-то, как стекляшки какие-то. Ну, я вот не люблю просто, понимаете? А тут вот кавер на Painkiller, и, ребята, вот, серьезно, вот так должен звучать Painkiller. Я вот даже не просто скажу, не просто вот конкретно эта песня, а так должен звучать вообще был альбом. Вот где полнота звучания, вот где, ну, в хорошем смысле стена звука, понимаете, вот, и э, даже по вокалу мне это больше нравится, ну, вот так вот. Поэтому вот для всех моих вот критиков, то, что вот не нравится мне Painkiller, вот просто послушайте Painkiller, и вот так Painkiller должен звучать. И альбом так должен звучать, а не так, как халтурно он в итоге вышел. Вот так вот, на этой мажорной ноте я с вами прощаюсь.